Какие там прогнозы, что доктора говорят? Ну, лечат. Лечат. Все, что надо, все, что надо помощь оказали. В подвале, где было написано укрытие, вот это произошло, Сын потерял полстопы, подошел к буржуйке, но ну, буквально там полметра друг от друга были. И произошел взрыв. Мы еще с ним как-то он полз, там все нашли целый подвал частного сектора. Остановились в этом подвале, потому что дальше у него уже не было сил идти. До утра, естественно, вот эта вот кровь течет постоянно, я думала, он умрет кровопотеря. На следующее утро я сбегала на стадион, нашла знакомых, взяли велосипед и велосипедом перевезли его на площадь стадионную. Первый дрон выбил сначала отверстие для второго, и буквально там за несколько минут прилетел другой дрон, уже поджигательный. Я не знаю, как оно там сразу воспламеняется. Все, возник пожар, а потом еще, наверное, дымовая какая-то была, ну, какой, потому что люди сразу начали задыхаться. Валентин Инмушвин после инсульта инвалид еле двигался. Маме 90 лет тоже это ну, старенькая женщина. Ну, они не смогли вырваться оттуда. Во-первых, дым, не поймешь, где кто, не поймешь, кого тянуть, кого это. Я чувствую, что уже все, мне конец, я рванула, ну, рванула. Может, это какие-то, ну, на нервной почве, или я не знаю. И вот рванула, я кричу, Валя, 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 это... Уже була тишина, вже ніяких голосів не було чути. Динаміка зараз взагалі не відстежується. Як є змога, так і вивозять людей. Когось знайшли, хтось вийшов на зв'язок. Чекають, поки буде безпечно, щоб можна було хоча б десь підхопити цю людину. Двох ну дуже мало зараз вивозять людей. От 14 – це була найбільша кількість за останні а, майже місяць.